Ну, а просто зараз повернемося до інших тем, до теми теми рубіжанського життя, буття. І будемо обговорювати останні події резонансні і не дуже але важливі у місті Рубіжному. Депутат Рубіжанської міської ради у нас зараз у студії. Це Валерій Харчук. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. пане Валерію. Ну найголовніше нам мабуть цікаве. Це от епопея по всій країні з опаленням, і вона була до сьогоднішнього дня. і опалення дали лише сьогодні. Містянам у Рубіжному. і там передували певні скандали, певні речі, котрі так само продукувалися місцевою владою, чиновниками. У чому був конфлікт і як його вирішили? Нет, ну на сегодняшний день, насколько мне известно, по данным, я опираюсь на данные облгаза, значит, газ подан, то есть техническая возможность для подачи тепла предоставлена. Первой и второй группе потребителей, это жителям города и школы, детские садики, вот, государственные учреждения. Фактически это обусловлено просто безграмотностью местных органов власти, отсутствием подготовки в должном объеме и задолженностью, которая систематически увеличивается за газ. Вот. Больше ничем, ну, скажем так, эта тема не новая на самом деле, ни для нашего города, ни для региона в целом. Но вот фактически эти проблемы свидетельствуют о том, что то, что заранее не подаются документы для того, чтобы получить лимиты, то, что заранее не проводится подготовка документальная, это свидетельствует о том, что нужны кадровые перестановки и в теплокоммунэнерго, и в местных органах самоуправления должна быть сделана соответствующая оценка профильному заму, который отвечает за этот сектор. И вот довели ситуацию, до, скажем так, до точки кипения что мы при исправных и относительно новых, подчеркиваю, котельных, ведь у нас в городе в 2002 году были построены новые котельные, и они находятся технически в технически исправном состоянии, в результате децентрализации там есть, которые отключаются, есть, те, которые на мощностях производится переключение. Вот. Но тем не менее, вот еще хотел бы обратить внимание, что в городе Рубежном идет децентрализация, то есть там принято решение Рубежанским городским советом в 2013 году о том, что жители города и вторая группа потребителей переходят на индивидуальные котельные и котлы. Вот. На фоне этого, в принципе, 70% площадей, подчеркиваю площадей, потому что по данным Теплокоммунэнерго, 55% абонентов отключилось от сети центрального теплоснабжения. Но на самом деле они ведь производят начисление не абонентам, а по, на жилую площадь. Соответственно, четырехкомнатные крупногабаритные квартиры отключились э от системы центрального теплоснабжения раньше, и фактически порядка 70% площадей уже отключено у нас в городе. Ну, а от, ну, чому і готові рубіжани сплачувати за новими тарифами, на ваш погляд? Ні, ну, разумеется, не готові. Ну, система субсидій, конечно же, е-е фактично е-е вот этот стимул відключатися від центрального теплопостачання, тому що я хотілося вас ну, запитати, а запитати про послуги, якість послуг тепло теплокомунаенерго безпосередньо рубежанам. Ну, смотрите, качество предоставляемых услуг, в принципе, нужно судить в основном по второй группе потребителей. Это школы и детские садики. Исходя из данных тепловых счетчиков, по прошлому, позапрошлому году температура теплоносителя ниже температурных графиков. О каких графиках идет речь? Для некоторых рубежан, может быть, это станет новостью, но температура, например, в морозы минус 15 градусов должна составлять на воде, согласно температурных графиков, подписанных руководителем, там 95 градусов. Да, естественно, теплосчетчики не показывали, и эти критерии не выдерживают теплокоммунэнерго, и с этим связан недогрев. Фактически. В случае недогрева процедуры предусмотрен перерасчет законом о теплоснабжении. Этим вопросом должна заниматься прокуратура. И у нас были прецеденты в 2010 и 2011 году, когда прокурор давал предписание и людям производился перерасчет и второй группе потребителей в том числе. Нынешний состав прокуратуры и инспирирует изменения в законе прокуратуры таким образом, что они не должны заниматься этим вопросом и его отслеживать в дальнейшем. Ну, вы, наверное, неоднократно, не только от меня слышали, что сотрудники силовых структур изменения в действующем законодательстве и все реформы воспринимают таким образом, что у них забирают полномочия и они больше не должны выполнять те или иные функции. Вот, в частности, контролировать качество предоставляемых услуг коммунальными предприятиями, не только Теплокоммунэнерго, это и ДЭП, и БТИ у нас в городе, которые обслуживают жилфонд и так далее. Вот этот контроль больше в том объеме не осуществляется и перерасчет жителям города не производится. То есть они возложили это либо на местные органы самоуправления, либо и ну, либо на, должны представители общественности в платном порядке в форме исковых заявлений, к чему постоянно нас подталкивают, обжаловать вот начисленные суммы. Что касается тарифов, то что он один из самых высоких у нас в регионе, на то может быть даже частично экономическое обоснование. Как ни странно, я всегда заявляю о том, что там, вот, например, у водоканала тариф экономически не обоснован. У теплосети, во-первых, не было детального изучения, так как так и не создана рабочая группа местными органами самоуправления по проверке тарифов, которая предлагалась каждую сессию. Городской голова зачитывает лично этот запрос. Непосредственно там очень курьезный, кстати, случай с этим запросом. Потому что в прессе он написал, что Харчук хочет создать комиссию какую-то для себя, чтобы расширить свои полномочия. А на видео, на видео городской голова города Рубежного зачитывает депутатский запрос и сам же читает, как называется комиссия, на какой срок предлагаем ее создать. Комиссия четко и ясно носит название по проверке тарифов на воду, водоотведение. Вот на сегодняшнем дне это на теплоснабжение. То есть тариф почему может быть экономическим? выше, он, ну и может быть обоснован то, что он выше в других регионах, потому что произошло отключение сетей центрального теплоснабжения населения и нагрузка, естественно, и потери в свою очередь возлагаются на оставшихся потребителей. И в связи с этим вот она, ну программа ж не выполняется. Программа децентрализации была предусмотрена, а областное финансирование и в сегодняшнем дне э военно-гражданская администрация имела достаточно средств, которые могли бы профинансировать и закончить этот процесс Процесс. Ну местным органам самоуправления выполнение данной программы децентрализации неинтересно. Они приняли ряд других популистских решений, там, направили это на стеклопакеты, на утепление школ, ремонт асфальтобетонного покрытия. Насущные проблемы, но тем не менее мы с вами знаем, что нужно действовать системно. Так Если вы... Популистский или чи... очень дуже... Смотрите, С точки зрения э, роста рейтинга это сто процентов были правильные решения. С точки зрения развития города, эта часть решений была неверными. Ну, например, вот, например, утепление вам не дает такого экономического эффекта, как децентрализация, отключение и переход на индивидуальную котельную. То есть, вот тут специалисты должны сделать правильный выбор в сегодняшнем дне, что выгоднее. Например, если мы утепляемся и мы оборудовали свое здание тепловым счетчиком, это даст нам экономии, нигде это не дало экономии на 70%. Так? Разумею. Это в лучшем случае 30%. Вот тут оппозиция до Влади тут дуже, знаєте, така тонка, тонкий еліт, тонка крига. Чому? Тому що з одного боку є навіть цілі, ну тут це, це тема для диспуту. Реальний можна зробити ну, от, із економічними обґрунтуваннями, і на місцевості, і, в принципі, і в теорії, що краще: індивідуальні котельні чи нормальне, адекватно функціонуюче. Міське комунальне підприємство. І Тут можна сперечатися довго і тривалий час. Але з, говорить, говорити про те, що е, міська влада встановила скло пакети, і це неправильне рішення ну, це дуже небезпечно. Небезпечно, це виважене рішення. Я можу чітко дати диспозицію по цьому вопросу дати. Переход на твердотопливний котел, школи чи второї групи потребі дає економію до 70%, а. установка стеклопакетов дает экономии местному бюджету до 30 процентов все вот эти цифры, они четко, безусловно, утепление и экономия энергоресурсов, она необходима, но мы сейчас говорим о цифрах, которые дают экономический эффект. То есть, вот когда выбира, выбирается приоритет, то, значит, он должен быть, должны принимать решения именно таким образом. Сначала, если речь идет о школе, о детском садике, это необходимо переключить ее с централизованно на, в принципе, та же котельная, ее может обслуживать теплокоммунэнерго. Вопрос идет от отключения от сетей, уход а дорогостоящего топлива, которого мы импортируем на сегодняшний день с РФ, это газа. Вот с чем связана колоссальная экономия, и это стратегическое направление на сегодняшний день у государства. Выбрали другое совершенно направление, там, так как на химзаводе ЗАРЯ расположился цех по производству стеклопакета, вот и нужно ставить стеклопакеты, в первую очередь. Вот так ну, вот принимается. Совершенно верно, оно кому-то выгодно. Тем более, что в городе Рубежном не заработала система Прозора, подчеркиваю, торги сейчас заявляют там лоты, но заявляет военно-гражданская администрация. То есть те работы, которые планируется провести, ремонты кровель, ремонты, опять-таки, установка стеклопакетов в четвертой школе, там и ремонт кровли. Почему не заработала? У нас в Рубежном на бюджетной комиссии не было принято положение об использовании. Ну, естественно, с полутора миллионов они просто обязаны это делать по закону и уклониться нет этого не могут но ведь 99 процентов работ проводится до миллиона гривен ремонт кровли одного дома составляет там 350 400 тысяч гривен вот в результате выбираются подрядчики не публикуется даже смета на сайте планируемая не публикуется объект откуда может узнать например какое-нибудь малое предприятие, что планируется в городе отремонтировать 19 кровель и ориентировочная стоимость этого проекта порядка 5-6 миллионов. Это, этих данных не было расположено ни на сайте городского совета, ни э, на каких-то других источниках. Это, Вы сами говорите, э, это ин... не обязаны они делать? Обязаны По есть закону не обязаны, но ряд городов приняли положение, в рамках которого они приняли решение, кто с 10 тысяч работать через прозоры, некоторые с 50 тысяч. Это дало колоссальный экономический эффект. Поэтому на сегодняшний день действия городского Головы в направлении и депутатского корпуса фактически, я считаю, что они направлены на то, чтобы не работать через Прозоро, потому что с миллиона гривен у нас и, в принципе, тогда включалась система тендеров, коль на то пошло. То есть в рубежном прозора не заработало. Только те работы, которые выполняются военно-гражданской администрацией, они вот планируются, они вывешены на сайте и проводятся э, тендерные закупивли и торги. Зрозуміло. А, ну и вот, сколько я сгадывал Як вирішилася справа із паркуванням його автівки, вашим розголосом до поліції зверненням, зверненням навіть через на певні години відмову від їжі? Смотрите, ну с нацполиции, с Киева и управления пришли соответствующие письма на сегодняшний день, где они вызнают провину своих противников в части статьи при складании административного протокола на меня. Ничего в этом письме не ведут речи о складании административного протокола на представники в полиции, которые порушили правила дорожного руху э, в, в тот момент, когда, ну то есть они высадили, сейчас было понятно, сотрудник полиции для того, чтобы подойти к моему автомобилю, так как не было места для парковки и для них, он, высадил он осуществил высадку пассажира, э, то есть второго своего напарника, прямо перекрыв дорожное движение. Это, э, это, зафиксировано на их, на их нагрудных камерах. В этом направлении Никаких действий не было предпринято, административный протокол, во всяком случае, мне неизвестно, что был составлен. Не был составлен административный протокол ни на городского главы, дело находится на сегодняшний день в Рубежанском городском суде. И я думаю, что уже в кратчайшие сроки, в течение недели, будет принято позитивное для жителей города решение. То есть, наконец-таки, в чем позитив? Сотрудники национальной полиции должны рассматривать административное дело. Государство им доверило фактически рассматривать административное дело на месте происшествия. Если они не могут продемонстрировать с нагрудных видеокамер, для того, чтобы убедить нарушителя, значит, что он совершил то или иное правонарушение, а человек это требует, по закону человек имеет право отложить розлет справы и в управлении полиции, раз там есть такая техническая возможность, ознакомить человека, было нарушение или нет, и, значит, ведмовитеса, вид складания протокола, обоих не протокол, а там постанову они выносят. Или э, все-таки вынести эту постанову. Вот как должен работать механизм. Тем не менее, сотрудники полиции, рядовые, вот на сегодняшний день о них идет речь, восприняли эти полномочия, как, знаете, судья Дрейд, который принимает решение на месте, казнить или миловать, куда-то спешат, и хотя человеку потом это будет стоить 450 гривен обжаловать его решение. А если штраф 250, получается вот и замкнутый круг. Зачем же тратить 450, чтобы обжаловать решение полицейского за неправильную парковку, если он выписал админ протокол на 250 гривен. Поэтому я надеюсь, что судья вынесет то, на чем я прежде всего настаиваю, это провести переаттестацию непосредственно этих сотрудников, которые работали со мной, и вообще проверить на профпригодность Остальних, от дякуємо вам, дякуємо, що прийшли. Часу в нас залишилося набагато. Попереду ще гості. На інформація звичайно ж вона буде актуальною і важливою. Нагадаємо усім, що в нас у студії був Валерій Харчук, депутат Рубіжанської міської ради. Дякую, До свідання. На все добре.